Роман говорячи, міністр та власне його наближені радники сконцентровані останнім часом ну, на співпраці, на побудові співпраці там, не зі Сполученими Штатами Америки, а на Туреччині і е, на, з оборонним комплексом цієї держави. При цьому Туреччина особливо не вирізняється високим рівнем військової допомоги для України. І з медіа також стало відомо, що лише з травня. До серпня 24-го року міністр здійснив три робочі візити до до Анкари, і вони говорять, що така наближеність до Туреччини, міністра та його оточення створює серйозні перешкоди для розбудови довірної співпраці з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Крім того, Туреччина подала заявку до Брізг серед ну а до Брікс відомо, що входить так і Російська Федерація, а також Китай. Так, от можна чи говорити про те, що ми тут не на тих орієнтуємося? Ну, нам надо ориентироваться на всех одновременно. Во-первых, -во на себя, а тут э, без вариантов. Сначала должно, э, должно работать наше производство, то есть основные задачи, финансирование и все остальное. Полученные, грубо, э, средства с, э, от наших партнеров надо тратить на производство внутри э, страны или, по крайней мере, на, на, на наших э, площадках, даже не внутри страны, где-то другом месте, чем отдавать, допустим, за закупку техники на стороне. Это, это первая задача. А если есть какие-то связи, кассовые разрывы, не исключая это возможности. Турки как раз по этому поводу довольно-таки неплохо работают. Они любой кассовый разрыв могут организовать, какую угодно, где угодно. Вот если это основная задача, тогда, естественно, там не 3, а 33 будет поездки в Турцию для того, чтобы организовать какие-то какие-то поставки. Но отказываться от турок точно не надо. Это ж как закажешь. То есть, если вам надо кассовый разрыв, они вам сделают кассовый разрыв. А если вам надо реальные поставки, они вам сделают реальные поставки. То есть, турки неплохое оружие делают и недорогое, кстати, качественно недорогое, потому я бы не сказал, что там надо отказываться от сотрудничества с турками или там куда-то переключаться, но надо понятно понимать, что у нас самый большой поставщик – это у нас Соединенные Штаты на данный момент и, и поможет Соединенные Штаты, Европа, а потом все остальные, включая в Турцию в том числе, я бы, я бы все-таки не отсекал какие-то контакты как таковые, тем более связанные там с вступлением в БРИКС дело надо же просто понимать, мы, мы как-то с вами про это уже проговаривали. Ну это это восточные восточные дипломатии, это восточное видение развития. Они будут раскладывать все и вся, они будут присутствовать везде для того, чтобы выполнить определенную задачу. Да просто сохранение страны и сохранение экономики у Турции они не так все просто с экономикой в том числе. Потому а может быть они наши имеется в виду натовские разведчики в Бриксе, которые, которым задача стоит зайти в Брикс и развалить его из, изнутри. Мы же не знаем, какая задача стоит. Натовская страна, Турция, э, заходит в Брикс, вроде как э, в противоположность какую-то. Ну, с какие, первое, Первый вопрос у любого э, контрразведчика какой? А с какой целью они заходят? Надо посмотреть, э, ну, не исключая возможности, вы, вытащат все из Брикса, все, что можно вытащить, могут оставить их вообще без трусов, потому а что такое БРИКС это все-таки экономическое больше сообщество, не военное. Это не аналог НАТО, это больше аналог может быть G7, то есть, экономическому какому-то не аналог, имеется в да, виду, а противоположность G7. То есть, и если Турция на себя вытащит из этого Брикс, все, допустим, финансовые возможности, ну а чего бы нет. Значит, они останутся без денег, чтобы производить технику. Посмотрим на это развитие событий. Эрдоган, у Эрдогана два лица, мы как-то с вами тоже проговорили. У него одно лицо барыги, а второе, вторая сторона лица воина. И вот когда надо, он включает ту или, друг, или, друг, или другую сторону, но он однозначно работает за, то есть на благо именно Турции. В и восток есть, восток дело тонкое, поэтому пусть работает, посмотрим за результат, а тут, тут и однозначно не терять никаких, Ну, ну есть нельзя терять зустрічати Это без вариантов. Це цікавий момент, на навіть визор увагу Роман Григорович, Будемо свідкувати, так при нагоді, звичайно, проаналізуємо. І традиційно три бліт запитання для вас підготували. Скажіть, будь ласка, два роки тому Збройні Сили України вибили Росіян з Харківщини на сьогодні. Ви бачите передумову для звільнення Харківської області. Да, но только не быстрое. То есть придется возиться с этими двумя вклинениями, там два вклинения, причем несколько месяцев, а бы, а бы не до Нового года. Опять же, там по приоритетности может быть курское направление, может быть крымское направление, донецкое направление. То есть в зависимости от возможностей наших партнеров, даже не, нас это, не от нас это сильно зависит, от наших партнеров. Но реально, допустим, решить вопрос по Харьковщине однозначно можно, тем более россияне прекрасно понимают, что бесперспективная у них задача движения по, по Харьковскому. Просто она уже, она уже как статейско даже не использует, э, так как мы их практически переиграли Курской операцией. Просто переиграли. Они хотели растянуть фронт э, до Харькова, а мы им, и мы им его растянули до э, Курска, а можем еще и растянуть до, до Брянска. Это тоже возможно, не исключает такой возможности. Потому Харьковская операция в течение нескольких месяцев она будет выполнена. Оптимальный вариант не лобовые атаки, а заход на Белгородскую область и купирование с тыла этих двух площадок. Опять же, все будет зависеть от количества сил, средств, выделенных под эту задачу. Но это оптимально. Какая наибольшая небезпека для Украины на сегодня? на данный момент это видение развития событий на следующий год, то есть выборы в Соединенных Штатах и отношения Соединенных Штатов по Украино-Российской войне. Все будет зависеть от того, кого выберут президентом, как он себя поведет. И вот это на данный момент самая такая большая опасность для нас, если будет какой-то неправильный шаг сделанный Соединенными Штатами. Понятно, у нас проблем, ну, это не будет стратегической, там, бедой какой-то нам придется отыгрывать негативный, если будет какой-то негативный сценарий. А хотя будем, конечно, надеяться на, позитив... на позитивный, потому для нас очень важно как раз выборы и отношение Белого дома, следующей команды к войне против России. Мы уже пережили наитяжчий этап войны да, это было в 22 году. Это было 24 февраля 22 -го года. Первые три дня, за которые россияне должны были захватить Украину и ее им отдали. Все наши партнеры, Белый дом, Соединенные Штаты, им дали три дня до понедельника, грубо, решить вопрос с Украиной. И вот это был самый тяжелый момент. И этот момент с честью выстояли вооруженные силы Украины, народ Украины, который поднялся сразу, сходу. И потом уже, когда стало понятно, что Киев за три дня не получится, дальше уже пошло в плюс, все, что происходит, идет в плюс Украине. Тяжело, но это уже, так сказать, был такой переходный период. И это уже ведет к дальнейшей любая ситуация, развитие любой ситуации, как бы она, как, по какому пути бы она ни пошла, она ведет к развалу Российской империи. А развал Российской империи – это победа Украины.